Хорошая, хорошая. Где же его взять? Где же его взять? Балерина. А? Чего? Балерина. Балерина? О, смотри. Вытанцовываю на пуантах. Детишки, сейчас будут детские стихи. Если вы что-то поймете, хотя бы из стихотворения про что, то вы будете молодцы. Подождите. Мы сейчас для... Дети, сейчас, значит, будут для вас песни. Если вы запомните, вы или мама ваша запомнит, или, ну, или ваши взрослые друзья, которые, в общем, тоже дети. Запомните хотя бы 4 строчки из этого, из этой песни, то будете молодцы. Было судно крутился, вертясь по земле, слизкий козий царапистой руи. Тихо мисика стайка грустела, во мгле зеленавки хрящали порой. Милый сын Берлиоки, спеши, как огня, бойся хватки когтей и зубов. Бойся птицы юб-юбы, послушай меня, неукротно сверлил троколов. Вынул меч он бурлатый, тогда изножен, может отдаться врага он не мог. И в глубокую думу тогда погружен под ветвями тум-тума прилег. И пока предавался том ему своим терлеком, вдруг из лесу шесть, и сгладил его жар, слышал его дым, и пыхтя раздыряется пасть. Раз и два отравилась трава, он пронзил Верлиоку мечом. Тот лежит неживой, и с его головой скоропясь поскакал он скачом. Сын-то зло погубил, Верлиоку убил, обними меня под им сошел. Мой прекрасный урак, урала, урала, зауракал на радостях. Помню, я так доигрался как-то. Музыковые слова из детства.